Так, Ваня, так. 34 Пантеру в лоб не пробивал, а Тигр не пробивал в лоб. А Пантера пробивал Т-34 76 на расстоянии 1,5 километра, насквозь. Но люди знали это и шли в атаку. И самое главное оружие против этих Пантер было то, что танк ехал быстро, не останавливался. И доезжали не все, но те, кто доезжали, побеждали, шли дальше. Танковая атака. Мы не видим света, свет не видит нас. Триплексах летает небо и стерня. Ну давай, родная, вылази меня. А в прицеле скачет прямо над стволом. Ближняя задача — роща за селом. Нам проехать шутка 1,5 версты. Только в промежутке на броне кресты. Кто второй, кто первый, все не для меня. Ты снаряд Пантеры, выдержи, броня. Пусть поможет либо дьявол, либо бог. Чтоб под их калибры не подставить бог, несет нам в лица ветер встречный, калибры вражеских стволов. Мы будем жить светло и вечно, нам только это взять село. Мы будем жить легко и вечно, нам только это взять село. Из-за ближней хаты чей-то длинный ствол. Ну давай, ребята, загаси его. Все равно какой мне там в прицеле зверь. Выстрел бронебойный разбьет теперь. Хруст немецкой пушки, треснувших костей. Цифры на вертушке, счетчик скоростей. Ты давай, зараза, в рычаги играй. Только рону с газа, брат, не убирай. Мы ударения пораставим, а скорость ноты разберет. И 30 тонн уральской стали летит вперед, летит вперед. Трассеры снарядов, огненный клубок. Вот кому-то рядом залетели в бок. Полит полыхнула разом в небеса свеча. Мы за вас, ребята, валим им сейчас. Тишина запела звонами в ушах. Но опять летел на броне душа. На небе гуаши Господа купели. Вся бригада наша, 5 машин теперь. А когда затихли взрывы и стрельба, и горела тихо ближняя изба, она черной сушью выжженной травой, тихо плыли души мертвых и живых. А в небесах цветут гуаши, а у реки полоска ржи. И это поле снова наше, и мы с тобой смогли дожить. И это поле снова наше, и мы с тобой смогли дожить. Спасибо. Сейчас...